Ну, мы услыхали о помощи в автобазе здесь, вот с Сашей, с другом, с которым общались. Подожди, Саша. Мы с ним услыхали, прибежали, взяли кабель, как уже рассказывал. Ну, пробовали кинуть кабель, я кидал несколько раз, ну, он скручивался, не мог выровняться, им не доставало. Ребята кинули таксисты, ему э, буксирочный трос. Ну, он лежал в берег, ну, такое расстояние приличное, ну, сами видите, ну, глубина сразу, конечно, большая сразу. Ну, уже когда под воду он пошел, он вылез, схватился залет, Ну, видно, что уже было все, последние секунды. Ну, я решил раздеваться и лезть. Хлопцы, конечно, стояли. Ну, бы все быстро так происходило, но как-то не то самое. Разделся, ну, начал, до, до, доплыл до, до этого самого до троса, взял за трос, ну, начал подтягивать потихоньку, на руку намотал себе. Так потихонечку и вытащили. Насколько холодная была вода, что почувствовали, когда... Вы... Ну, я вообще, вы... я почувствовал, когда уже вылез с воды. Было дуже холодно. Ну, а так... Сантиметра три, вот так вот. Он был такой напитанный водой, Нет, это ломался он так. Когда назад, я так понимаю, вы руками лед разбивали, руки не поранили? Да, немножко потому... поцарапался так просто, грудь там поцарапал, плечи Ну, когда ломал лед, ну, поцарапался немножко, холодная вода быстро поцарапался. Ну, так обратно за лед придерживался, подплывал. Ну, потом ребята взяли этот рост, потихонечку начали вытаскивать, вытащили. Ну, а потом, то я не видел, как оно будет оставаться. Даже... Ну, потом мы его раздели, дали пайку, такси посадили, и он его домой. Он все домой? он, домой. Я сказал, в больницу везде. Ну, он вроде бы нормально, пацан чувствовал себя, говорит. И, ну, не повезли в больницу, поехали домой. Угу. И, и так мы не, не знаем, как его зовут, и фамилия, и родителей даже никто не окликнулся. Сережа и шел по льду, решил подойти там, где уже было, нету воды, рядом хотел подойти. Когда лед опустился, он хотел идти обратно, не успел, лед провалился под ним. А зачем мы пошли на то? Да, -то пошли. Что там, просто да. поиграть или что вы там делать? Не, делали? рыбу хотели половить. Рыбу положить. Более э, случая было. Вот. вот. Есть, может, какие-то силы, может, Бог, я не знаю кто, но нам чисто повезло. Человек проявил, скажем так, гражданскую сознательность. К сожалению, у нас не так часто обыкновенные люди, которые не профессионалы проявляют сознательность в таком плане. Я думаю, мы будем стараться всеми силами, которые мы, мы можем в нашей компетенции, как-то его поощрить.